Всем привет, я вас сегодня познакомлю с своими подругами, которых вы встречали на моем канале. Приятного вам познакомства. А вот идет Аня. Всем привет, я Аня, мне 9 лет, и я учусь в 43-й школе. Я очень красивая, и я по знаку зодиаку Дева. Вот такое вот знакомство. А теперь идет Даша. Всем привет, меня зовут Даша, мне 10 лет, увлекаюсь рисованием и кинологией. Вот такая вот Даша. Пора прощаться. Всем пока!